Всем привет! 15 марта 2018 года. Еду наконец-то на станцию для устранения стука передней подвески Mercedes R-класса, в данном случае R350. Ранее в предыдущем видео про свою R-ку я снимал в городе Тюмени. Там мне вынесли вердикт о том, что причина, скорее всего, стука в стойках, а именно в стойках находятся тарелки. Они такие пластиковые, может быть даже резиновые. Ну здесь да, не исключено, они, как правило, редко выходят из строя. Но учитывая тот момент, что у меня машина мало эксплуатировалась, не то чтобы мной, а предыдущими двумя владельцами. Я третий владелец машины 2007 года. Вот, в настоящий момент у него пробег 93 881. Я ее брал в 2015 году с пробегом 57 тысяч. Вот, то есть я не исключаю на самом деле такой момент, что возможно эти тарелки ссохли, может быть полопались или еще что-то. Сейчас в общем буду на станции, буду продолжать снимать видео, вместе посмотрим. Ну и на самом деле, когда в Тюмени был, когда делали диагностику, машину раскачивали, стук отдает именно в стойке, в шток, можно так сказать. Но шток у нас на эрках не выпирает наружу, как на многих машинах, где там крепится крепежной гайкой, а он спрятан, как бы так сказать. Вот, но сейчас подниму машину на подъемник на станции, снимем стойки, посмотрим, что к чему. По крайней мере, в любом случае тарелки буду эти менять, даже если они у меня там и нормальные, потому что я их купил. Смысл мне их держать? Если их даже кому-то продавать, это они у меня будут висеть. Ну вот, деталь заказная, то есть ее ни в Сургуте, ни в Тюмени нету в наличии, ни у официалов, нигде, потому что она спросом как таковой не пользуется. Но если причина не в них, то попробуем разобраться не в этих тарелках. Вот, ну надеюсь, все получится. Сам на форумах читал, блин, реально люди не могут найти причину. По крайней мере, я сколько искал, сам не нашел. Я сам, когда машину приобрел, что только не делал, на какие станции не ездил, на трясучки и так далее. Различные диагностики делал, ничего не помогало, бесполезно. Вот. Ну, надеюсь, все получится. Будем смотреть. По стойке с новой резинкой, тарелкой старая. Старая тарелка и новая. Открыт. Bu işlemiyor. Bu harap. Ona göre bir harap oldu. Bunlar şey. Ona bunlar. Не, ну отличия все равно есть. Нормально. Ну посмотрим сейчас, что. Ну да. Итак, возможно, может быть найдена причина стука. Обратите внимание, есть такая резинка на самой стойке сверху. Она просела
здесь видны следы от самих этих зубчиков, которые на резинке, и от самой резинки, но и также вокруг. Значит, эта штука, она у нас вот так вот крепится. Все, конечно, закручивается, но может быть она и долбит. Может быть. То есть хотим подложить сюда какую-нибудь резину. Посмотрим, что из этого получится. Ну, во всяком случае, лишним не будет. Ребят, продолжу съемку. Везде тут все излазил в гаражах, искал какую-нибудь старую камеру, не нашел. Зашел в магазин у дядьки, там был кусок вот такой вот резины. Не знаю для чего. В общем, я у него за 100 взял. Сейчас попробуем под эти пластины вырезать ровно такие же, так скажем, резиновые пластины и подложить на нее. И то есть металл уже не будет соприкасаться. Может быть, даже тайна стука передней подвески в этом и кроется. Ну, плюс тарелки. Так что дальше продолжу. Ну да, вот такой, наверное, есть стук. Да ладно тебе, какой еще. Я тебе серьезно говорю. Доброе утро. Почему доброе? Хотя оно и не доброе. Вчера, в общем, батарея села. Не смог я доснять все полностью. Вот, продолжу сегодня. В общем, сняли мы обе стойки передние. Разобрали, поменяли эти тарелки резиновые. Ну да, они там немножко старые, просели. Вот, но я их и оставил, кстати. Поставили новые. Потом подозрение было то, что стук исходит от стойки. Место там есть такое, наверху стойки, короче, пластина одевается металлическая. И вот такое ощущение, как будто она и долбит. То есть ее там я покрутил, повертел, с парнями посмотрели, приняли решение подложить какую-нибудь резиновую прокладочку, потому что там в одном месте, где шток прикручивается в конструкции, так скажем, стойки, гайка к штоку, там такая резинка есть. Ну, не отбойник это, не знаю как назвать. Вот, и там на вот этой вот именно пластине как бы отметины такие появились. То есть мы подумали, что возможно вот эта вот резиночка тоже подустала. Положили туда резинку, ну чуть-чуть потолще камеры. Вырезали не полностью, как я хотел, в размер всей этой пластины, а чисто круг, как она вот там есть. Ну что скажу. Стук пропал, ага, нифига не пропал. Стук остался. Вот сейчас погода -3. Сами знаете, в такую погоду ни туда, ни сюда, ни мороз, ни тепло. Именно этот стук весь и вылазит. Стук остался. Да, как будто стало полегче. То есть он не такой уже прям сильный, но он бренчит все равно. Есть там еще кое-какие подозрения. Вот. А пока проблема не устранена. Будем ее решать. Потому что, блин, вот так ездить невозможно. С 2015 года я так езжу. И я что заметил, стук стал сильнее. Ну, по крайней мере, мне так кажется. Кто-то на это забивает. Вот у меня друг забил на это. И ездит, и не слышит уже нифига. Я не могу. Поэтому, я думаю, будем думать, что и как. И, надеюсь, решим мы эту проблему все-таки в скором. Потому что это не дело. Всем пока. Не забывайте подписываться. Я думаю, эту проблему мы устраним. Если что, пишите в комментариях, где что подлезть. Может, кто-то уже решил эту проблему. Потому что я вот в интернете смотрел, я так и не смог найти, в чем же это все. В чем эта проблема, которую, блин, ну нереально пока что решить. Потому что, говорю, вот опять вчера все смотрели, стойки работают идеально.
Пружины нормальные, вся конструкция стойки нормальная, стабилизаторы нормальные, все рычаги, все отлично. Че долбит, фиг его знает. В общем, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите обязательно комментарии, какие есть у соображения по этому поводу. Потому что в любом случае, скорее всего, буду снимать стойки заново, будем уже детально там смотреть, разбирать. Может, у кого-то какие-то есть предположения, и кто-то все никак не может до этого добраться, как и я тоже. Все 2 года добирался. Ну, по крайней мере, уже какие-то сдвиги сделал. Ну все, всем пока.